Тот способ убийства, который, который был избран, пока не дает возможности говорить о том, что это какой-то след. Поэтому я не знаю, с чем это связать, какая-то закономерность. Где-то без 15,8 вот так вот было, потому что я еще глянула на часы. Но взрыв был вот по слышимости такой, по звуку, словно взорвался газ. Ну, что сегодня есть смысл просто говорить о том, что гибель Шеремета – это террористическая атака, в общем-то, на всю Украину.